Здравствуйте, друзья! С вами Хиакинин Михаил, компания «Море печей». Сегодня закончили строительство кирпичной печи для бани и на обратном пути решили заехать и посмотреть свой камин, сложенный 3 года тому назад. Заодно проверить, все ли в порядке, все ли работает. Давайте посмотрим на нашу работу. В камине у нас установлена цельнолитая топка Торнава. Облицовка камина выполнена из лицевого кирпича. Дымоход мы построили керамический, шидель, и обложили его также кирпичом, чтобы наш камин был как одно целое, единый комплекс. Для декорации камина мы использовали свои профильные кирпичи для оформления каминных полочек, как верхний, средний и нижнего кантика. С левой стороны у нас прочистка керамического дымохода, ревизия. От камина у нас предусмотрена разводка горячего воздуха. Горячий воздух через воздуховоды у нас отапливает 3 помещения на 2-м этаже и 1 помещение смежное, санузел. Нашим камином регулярно пользуются, все очень довольны. Заказчики оставили отзыв на нашем сайте. Пожалуйста, с вами был Хиакинин Михаил. Всего вам хорошего, до новых встреч.